Ритуал на счастливую судьбу, на розы, на восточный Новый год к богам Востока. Нам нужны розы в вазе, лучше утопить их почти полностью. И много новогоднего декора, особенно елочек. Или сделать среди елей, сосен, кедровых деревьев в заснеженном лесу. Оба варианта равнозначны. Или украсить ели в лесу и сказать: богам Востока, Японии, Китая, на Новый год Восточный я преподношу принять дар прошу. Вымой розы в заснеженном, зачарованном лесу, примите, мне не откажите. Пусть жизнь, похожая на сказку, меня отныне ожидает, а неприятности отныне заснут под чарами лесов во льдах. Вы мне счастливую судьбу, свой праздник новогодний подарите, и мне не откажите. Я вас просил и заклинал. Сказать два раза. Розы оставить в лесу. На алтаре после отнесите к воде или на кладбище, или на снегу. Судьбу вам подарят другую. То есть, либо вы на снегу их ложите, либо относите к воде или в лесу. Но они могут у вас постоять и воду, если у вас стояли в такой глубокой вазе. Она окрасится, если розы были темные. Вы в любом случае эту воду тоже выльете, перелейте в баночку чистую. И выльете банку, тоже оставьте в ближайшем мусорнике. И говорите, о чем мечтаете. Вымой розы в заснеженном, зачарованном лесу, примите, мне не откажите. Пусть жизнь, похожая на сказку, меня отныне ожидает, а неприятности отныне заснут под чарами лесов во льдах. Вы мне счастливую судьбу, свой праздник новогодний подарите, и мне не откажите. Я вас просил и заклинал.